Хм. Боже, эта дверь реально плотно закрыта. Ладно, если я не могу открыть ее, тогда я полагаю, я просто должен взорвать ее. Санс, А? Хей, пап. Санс, что я говорю тебе о использовании бластеров? Ах, использовать их только если они обязательно нужны. Не могу ли я спросить, почему тебе обязательно были нужны они прямо сейчас? Ладно. Я просто хотел посмотреть, что находится по ту сторону двери. Твое любопытство поистине не знает границ, не так ли, Санс? Давай посмотрим за эту дверь. Это руины, первый дом монстров после войны. Ты имеешь в виду, что это откуда мы все вышли? В каком-то смысле это первое место, где мы поселились после того, как люди с поверхности спрятали нас под землей. О, что же произошло? Почему она в руинах?